Друзья, приветствую! С вами Марина. Сегодня у нас расклад на тему «Что стучит в вашу жизнь?». Да? Ленорман, Таро. По 3 карты. Сделаю это так, вы знаете, на манер такого старинного бабушкиного расклада, как мы это делали в детстве. Да? Что стучит, что гремит и чем сердце успокоится. Да? Вот так. Я немножко сократила его, чтобы не делать его долгим, да, что стучит, что вот-вот, да, вот буквально, тук-тук-тук, и войдет в вашу жизнь, да, что гремит, несколько отдаленная такая перспектива, но я предлагаю неделю, 10 дней, да, что новое войдет в вашу жизнь через какое-то время, но уже вот-вот гремит, да, слышно, и ворвется, да, как молния ударит, так, например. И чем сердце успокоится, здесь вопрос, зачем утешимся, да, что нас утешит, или может быть это совет для вас, да, кто что воспримет, кто как. Так, у нас вышла, да, перевернулась карта, развилка перевернулась, да, кто-то стоит на пороге, скажем так, решения какого-то, да, выбора, мне так пойти или так пойти, мне это выбрать или то выбрать. Есть некие сомнения, да, и здесь по этой карте всегда такой совет: выбирай сердцем. Да, я карту протрактовала, но в расклад ее брать не буду, так как я готовлю сейчас обе колоды для вас, да. Ленорман и Таро. Что стучит, что гремит и чем сердце успокоится. Да, и мы с вами посмотрим, что новое войдет в вашу жизнь, да, что стучит в мою жизнь. Я так назвала этот расклад. И мы посмотрим. Буду брать по 3 карты, если потребуется, буду брать дополнение. Но Таро точно 3 карты возьму, да. Раз я сказала, значит начну с Таро. Таро, что стучит? Что гремит? И чем сердце успокоится? Хорошо. Таро. 3 карты, вот они здесь, да, чтобы вам видно было. И Ленорман также. Хорошо. Что стучит, что гремит и чем сердце успокоится. 3 карты. Так. Хорошо. Знаете, такая энергия идет достаточно, прям какая-то энергия предвкушения. Может, кто-то ждет каких-то перемен, кто-то, развилка показала, да, кто-то стоит перед выбором, да, что-то такое происходит в жизни. Немножко такое зависание происходит, да, и есть элемент такого предвкушения, либо ожидания, да. И энергия достаточно живая такая, идет прям животрепещущая, я бы так сказала, да. Хорошо, давайте начнем с Ленорман. Что стучит? Карта Луна. Вышло, что стучит буквально в вашу жизнь то, что вы откроете какой-то свой талант, да, что-то вы в себе откроете для себя самой, да, по Луне. Здесь такое, у кого-то может быть ночное свидание стучит в дверь, да, какая-то встреча при Луне может быть, да, но здесь это что вы что-то как бы вот. Луна — это всегда наши таланты. Не всегда, но чаще всего, да, так читаем. И здесь вы что-то откроете в себе, какой-то свой талант, какую-то свою способность. И таланты — это всегда из прошлых жизней, что-то, какие-то наши умения. Почему нам это легко дается? Потому что мы это уже делали раньше, в прошлых жизнях. Поэтому у нас это получается, да, хорошо. И вы что-то в себе такое откроете, какую-то, и обретете некую полноту, целостность в связи с этим, да. Вот. Так, что гремит? Вышла женщина, да, таланты по роду. Да, действительно, по женской линии, возможно, что-то бабушка ваша умела, мама умела делать, ваши, скажем так, предшественницы, да, ваши женщины по вашему роду, и вам этот талант передался по женской линии, да. И здесь карты об этом сообщают, да, здесь вот в ближайшее время буквально, да, вам откроются какие-то таланты по вашему роду. Или вы как-то это узнаете об этом, или во сне, может быть, приснится, да, что-то по интуиции, да, скажем, такое придет, как-то, может быть, по какую-то практику посетите, что-то о себе узнаете, да.
Ну, это что-то такое иррациональное, да, как-то может быть прийти к вам, то есть, да, каким-то таким способом, или знак какой-то увидите, да, что-то так вдруг для себя откроете. Может быть, женщина вам что-то подскажет, да, вот здесь такой идет момент. И чем сердце успокоится, третья карта, друг, да. Это состояние дружественности, открытости, преданности, да, такое, что, возможно, вы увидите, что вот талант, который у вас есть, он дает вам возможность, ну, некого служения, может быть, да, что некой открытости дополнительной миру, да, по собаке здесь элемент такой присутствует. Это то, что вы, может быть, вы и знали, но как-то не применяли это в жизни, да. Собака, здесь десятка червей, да, вот видите, здесь. И она говорит о том, что, да, это какой-то, может быть, семейственный такой, ну, действительно, по роду что-то вам дадено, скажем, да, какая-то способность по женской линии, скорее всего, да. И это то, что вы любите делать, да. У вас, вот когда вы занимаетесь этим делом, у вас душа успокаивается, да, сердце успокаивается. Чем сердце успокоится? Тем, что вы как раз-таки, вот, ну, скажем так, откроете, примиритесь, или как-то, может быть, вы знали, что всегда это ваш талант, да, что у вас это получается, но как-то вот, может быть, были какие-то, ну, не до этого было, или как-то сомневались, или еще что-то, скрыто это было пока, может быть, от вас. Вы не знали, что на самом деле это ваш талант. Вы думали, ну, может быть, так что-то делаю и делаю, да, например, ничего такого. Вот. А здесь именно, когда вы это делаете, ваше сердце, оно успокаивается. Оно как бы, вы понимаете, что и душа успокаивается, потому что Луна, да, что вы идете своим путем, понимаете, такое расслабление приходит какое-то, такое вот, карты такие немножко пассивные, да, не очень активные в плане какого-то продвижения, какое-то такое вот что-то там, ну, да, доказательной какой-то базы или еще что-то, они больше как-то для себя, для своего успокоения, да, что-то вот на этой неделе такое произойдет, выведет вас на свой путь. Возможно, женщина вам поможет здесь, да, может, женщина по роду, может быть, это ваша мама, да. Вы как-то примиритесь сама с собой или примиритесь, да, если вы мужчина. Вы почувствуете, что вы идете своей дорогой, понимаете? Вот это такой момент. Здесь я по этим картам увидела, да, может быть, не так предметно, может быть, да, несколько абстрактно, но что-то вас выведет на свой путь, я бы так сказала. Вот, дальше смотрим, давайте посмотрим Таро. Что стучит? У кого-то это паш, валет, молодой человек, неопытный, это может быть сын, либо это может быть и мужчина, да, новый мужчина может быть, да, какой-то такой, но он такой, как бы, замашки-то у него есть на какие-то виды, может быть, даже на вас, да, он какой-то немножко такой фанфароном, как-то все пыжится, что-то из себя показывает, я могу это, я могу то, какие-то планы свои представляет, какие-то, знаете, идеи, там вот это вот такой идейный молодой человек, но на самом деле там по существу-то надо посмотреть, да, то есть валет это что-то, ну, неопытная энергия, она такая новая, инфантильная в каком-то смысле, или это новый проект пока какой-то ваш, да, вот стучит, то есть вы что-то, может быть, есть какая-то идея у вас, да, но она пока еще только на этапе, вот я, ну, как бы, ну, такого, вот это прикольно, наверное, было бы сделать, да, но пока она вот только на этой стадии, например, это такой проект, ну, как если это проект смотрим, да, либо это человек, который какую-то идею вам, может быть, новую подбросит, да, но просто пока как идея, пока там нет никакой перспективы, то есть нет никаких, вот, чтобы понимания, как двигаться в этой идее, да, просто такое, как бы, пым, такой прожектор такой, вот, знаете, вот, все прикольно, все так классно, так вот это вот, да, вот, но пока что, ну, я вижу здесь какую-то новую идею, да, или
новый молодой человек, но без перспектив пока особо. Ну, давайте посмотрим, что гремит, да. Ну да, вот она, двоечка вышла. Состояние неопределенности, да, то есть такое, будете выбирать, то есть между чем-то и чем-то, есть какой-то такой элемент, то или это, да, вот молодой человек появился, и будете как-то вот думать, куда вам, может быть, сходить, да, в какой ресторан, в какое там кино, или провести время с ним, или как-то по-другому потратить это время. Но есть какое-то состояние немножко нестабильное, да, и вот этот человек, он, может быть, даже будет расшатывать это состояние, да, давать какие-то идеи, а давай так, а может быть вот это, а может быть то, а та-та. И вот по итогу у вас это тоже приходит в состояние какой-то немножко такой нестабильности, такого раскачивания, да, как бы вот этой энергии, ну, непонимание немножечко тоже. Вот какая-то такая здесь энергетика идет, больше, ну, даже если это отношения, то они как какие-то неясные, нестабильные, непонятные, зачем, почему и куда, а что там будет, и вообще как бы какие перспективы, тоже не ясно. Вообще на отдаленную перспективу пока даже не ясно. Если это какой-то проект, то очень неопределенно пока все. Если вы рассматриваете для себя какой-то проект, может быть, вы находитесь в состоянии выбора. Но этот выбор, он такой, знаете, недалеко идущий план. То есть вы пока не способны даже это увидеть. Да, ну, например, как если это проект какой-то. Вот, и выбираете, может быть, что из чего-то, из двух чего-то, да, там, это или это, вот, но пока тут как-то так все. Ну, давайте, чем сердце успокоится, посмотрим. И тоже вышла карта Луна, что вы выберете путь, но здесь могут быть помехи. Помехи в виде, да, в виде друзей, в виде ваших, ну, как вариант, либо ваших близких людей, даже родственников, может быть, даже, да, у кого-то женская фигура проиграется. Что я вижу по этим двум раскладам? Что сейчас, возможно, многие, кто меня смотрит, находятся на таком, как бы, возможно, в начале своего какого-то жизненного пути. Вот вы нащупали, да, что-то открыли. Вот это мне, наверное, туда есть какое-то, вот только, это только начало я здесь вижу. Вы выходите из этого болота, да, потому что здесь эта карта в начале вышла, а здесь она вышла в конце, ну, как некий совет, да, подытожить. И есть помехи на этом пути в виде вашего социума, ваших друзей, вашего окружения и, возможно, у кого-то в виде ваших близких и родных. Скорее всего, это женские фигуры. Это может быть мама, может быть, сестра у кого-то. Ну, вот как-то вот может быть, это как вариант, я смотрю, да, и они создают вам эти помехи, да, то есть они уводят как будто бы вас с этого жизненного пути, что, а может быть так, а может быть так, а почему ты решила, что так, а вот этот, то есть, и, да, такая раскачка идет вас, как бы, и вы тоже начинаете, может быть, в какой-то степени сомневаться, потому что вначале вышла карта выбор, путь. Да, два пути вышло, вот, и вы как-то вот, а может и правда так, вот как они говорят, то они вас тащат немножечко, они как бы сбивают вас с пути, вот, и здесь такая, но это пока вот эта неделя, да, мы смотрим, что я вижу такую тенденцию, что многие нащупали этот путь, открыли в себе эту способность, ну, открыли в себе какую-то способность, вы как-то ее, может быть, интуитивно чувствуете, что вот мне надо туда идти, да, и тут же создаются вам помехи, и вы начинаете сомневаться. Да? Ну и здесь вот в начале я вам сказала, да, что можно было по одной карте, наверное, все как бы протрактовать, да, что если вы сомневаетесь, то обычно здесь такой идет совет: выбирай сердцем, да, вот, и это будет правильный путь тогда. Поэтому да, и здесь выбор, здесь по собачке это тоже, в общем-то, выбор сердцем, да. Выбирайте сердцем, и тогда никакие друзья, никакие валеты не способны будут вас с вашего пути, никакие идеи, какие бы они грандиозными, захватывающими, прекрасными не были, вы не свернете со своего пути, потому что вы будете сердце свое слушать, да, не других людей, которые здесь окружают ваш путь, да, избивают вас, вносят какую-то неясность и сумятицу немножечко, да, будете слушать свое сердце, и тогда вам, ну,
но это надо смотреть дальше, потому что, понимаете, Луна – это наш жизненный путь, да, наше жизненное предназначение, то, как мы себя реализуем, да, вот находясь в этом воплощении, на этой земле, да, двигаясь вот через эти ограничения разного рода, это социальное болото, это друзья, это социум, да, это какие-то мнимые псевдоцели, например, да, вот, но здесь я вижу, что вы нащупали этот путь, это уже замечательно. Теперь вам нужно справиться на этой неделе с помехами в виде социального вашего окружения, будь то друзья, либо ваши близкие люди, да, которые могут вас с этого пути немного так, да, как бы это. Кто-то кому-то могут, конечно, и помогать. Знаете, тоже скажу, да, все-таки по первой карте, кому-то могут и помогать, наоборот, поддерживать. Да, что все правильно, да, да, там женская фигура может быть, да, вы, может, во сне вам кто-то приснится, да, женщина какая-то из вашего рода, будет какой-то такой значимый сон, который вам скажет, ты все правильно делаешь, да, либо, ну, вы услышите в этом сне, что вот эту поддержку получите, потому что Луна – это поддержка. Ну, поддержка прежде всего самих себя на своем пути, да, то есть сначала мы одеваем маску на себя, а потом уже на всех остальных. То есть сначала мы поддерживаем, защищаем, даем внимание себе, а потом уже всем остальным. Вот это как бы приоритетные какие-то моменты, наверное, этого расклада на эту неделю. Вот. Но я желаю всем выйти на свой жизненный путь. Это достижение, это развитие, и это замечательно. И развиваясь, мы всегда следуем пути своего сердца, да, и тогда это нас приводит действительно к нашим целям, к истинным целям, да, а не к каким-то мнимым, и когда мы чего-то кому-то доказываем, например, да, вот, один момент, да, поэтому напишите, расскажите, если как-то с вами расклад прорезонировал, он у меня получился такой, может быть, не совсем предметным, да, несколько... Но, в принципе, он получился, как, на мой взгляд, очень цельным, да, он обозначил какую-то определенную линию для моих дорогих подписчиков, да, и дал, наверное, какие-то рекомендации, как мне кажется, чтобы вы не сошли со своего пути. Мне очень хочется всем вам этого пожелать, и себе в том числе, не сойти с пути, идти, несмотря ни на что, следуя пути своего сердца, велению своей души, если, да, можно так тоже сказать. Я чувствую, что вот вы услышали этот голос внутри, да, и встали на этот путь, а это уже многое значит, да. Хорошо, друзья, я на этом заканчиваю. Вот они, две колоды. Спасибо большое всем. Ставьте, пожалуйста, пальчики вверх, если вам понравилось. Если не понравилось, тоже окей. А я с вами прощаюсь до следующего видео. Пока-пока.